А ты кто? <решил> Там я не... Я с прямой фишкой. Сними эту хрень. А теперь на счет три все вместе поднимаем футболки. Раз, два, три. Ну. Главный крикун слободки. В Дима, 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 Дима все. все на замену. А, все, замена. А ты кати флаг, давай? Нет. А ты хочешь потом? Я жду, пока она вынет да, кубок сначала. Да, да, да. Что это за чумазый на фане? Нет. Все, отойди. А ты...

Я чесно до себе скажу, що я дивився три гри Євро. сьогодні. Було заперти. Його дуже, дуже гарно. Браво! шановні друзі, перед тим, як ми почнемо нашу офіційну церемонію нагородження, я хотів би запросити до мікрофона і подякувати. организатором и партнером сегодняшнего турнира. И тому, по-перше, организатор Змаганка, главный судья футбольной лиги «Флаг». Попранка Евгена. За последнее время это что со мной Вы большие молодцы. Классный турнир. Игры рады вас всех видеть. Это будет традиционный турнир. Забыли рады, за что до Медвежонка попало президента, который олегает, Путков будет не проигрывать. И хочу сказать спасибо нашим мужчинам за то, что этот вечер оказался тихим, спокойным и, и, и. любом. <плодисменты> Эти сцены за 15 лет видели много. Видели 40, плюс 50, плюс 20, плюс российские. Пурьера мамом не было. Сегодня он состоялся благодаря вам. Спасибо. хочу обратиться к вашим сыновьям э, за то, что вы поставили плюс мессенджеры, за то, что вы сегодня отделили футбольный пор, и за то, что вы вышли на футбольное поле, переборов себя и доказав им, что вы это можете. Сыновья, гордитесь вашими мамами. Дорогие друзья, сегодня партнеров, очень много организаторов, но есть еще и специальные гости, поэтому я приглашаю до микрофону украинского блогера, рекордсмена по живым лежащим и фитнес-инструктора Олега Лобовенко. <плодисмент> Спасибо. Дорогие девочки, вы показали, что футбол может быть не только спортивным, но еще и красивым, грациозным, поэтому большие умнички я очень люблю футбол и мне было интересно наблюдать, как вы боролись за каждый мяч, поэтому вам большое уважение. Хорошего вечера. Так как я турнир без этих данных и турнир не был бы такой, на такому высоком и повторному ринге. А, По-перше, хочемо подякувати українських бренд спортивних товарів Європал! <плес> а, <плес> а Теперь позаду а, хочемо сказати мережі магазинів ясної продукції дом і освіт. Організатори та всі присутні хотят подякувати автосервісу в Одесі «Евокарс». Ви спробуємо обдавати подзяку нашому ще одному партнеру, а саме ресторан Павкас. Перед мною я бачу дуже багато подарункових коробок. Це благодійний фонд Вітер змін за фінансової підтримки міжнародної організації «ЮНІСЕФ». Ну і що ж, переходимо до самого цікавого і самого Досчитованого моменту. Ми починаємо нагороджувати нашу команду, але, по-перше, хочу, щоб усі присутні. Давайте випускно підтримуємо наших прав. Кушки та медалі за. В у мы запросим ФК «Пальмира» под вашу отпуску. Здорово, здорово. В вашу <связывающие> Ну, уже третьего, типа, первого. Да, уже. Ну, да. Уже, ну, уже. Уже надо. Нет, одна победа не есть. А.

Макар, иди тоже получи. Макар, иди. Получи место мамы. Команда моя, прошу, пускай капитану прямо. Na baletach w dzisiejszym turnieju otrzymała komanda Wielmila Dma. Bardzo Так, тальвера. Ваше дослідження з приводу нашої. В остаточному аналізі, як Максимен наголосив, за усього цього звину, але виявилося, що

Розтягнення на для отримання диплому за участь, а також медалей нашого турніру. Ми запрошуємо до США Розміна на Мы все-таки что сегодня у нас перемогли абсолютно все, а я, тем паче, бронзовый льгот за РПС, его турнир с подбором нам.

Флотов, флотов, вы застыли, флотов. Гранж, вы на шаге. Ряд, Катя, на шага. За, Катя, на шага. Легко, Катя, лежать. Хоча я так не вважаю. Тому що на сьогодні було дуже багато сильних команд. Опинитися на слідному, другу на місці. Я вважаю, це дуже закісний, дуже класний показник. Тому я з великою радістю та гордістю хочу наголосити, що срібний призер першого у світі футбольного турніру з НАМ отримує авто.

А ну улыбаемся, что такие невеселые? Кто же выиграл? И вот этот долгожданный момент, ради которого мы собрались сегодня на этом турнире. Это, конечно же, не фото лайнсов, а это вот эти дамы. Первый чемпион. Ladies and gentlemen.

Нужно? Слободка, свободка, слабока, свободка, свободка, слабо. Загораем? <смех> <смех> Ура! Ну все, заканчиваем эту трансляцию. Всем спасибо за внимание. Или еще не все? <laughs> Всем спасибо, до новых чемпионских.